Предприниматели, мы стали заложниками этого закона. Практически 90% клиентов работает в долг. Если у тебя там не миллионами оборот, то тебе очень сложно. Деньги, как вы понимаете, нашей стране необходимы. Платить за воздух – это, получается, неправильная история. А у щенок, который начинает, у него шансов практически никаких нет. Как бы нелегально собираешься вывести, то это все делается так, как мы все это знаем. Работать на себя, быть хозяином собственного бизнеса – затея заманчивая. Каждый из нас имеет на это право. Благодаря бизнесу страна получает основные доходы в виде налогов и других поступлений. То, что вы наблюдаете в данный момент, где мы с вами находимся, это производственный цех. Оттуда начинается у нас мойка фруктов. Отбирают, сортируют и хорошие фрукты пускают, хорошие фрукты и ягоды пускают по вот этому элеватору, который поднимает их до большой мясорубки. Далее через накопительный бак вся протертая продукция с помощью насосов всасывается вот в эти баки, где варится этот джем. Бизнесмены в разговоре о проблемах говорят о ввозном НДС, принятом в конце 2015 года. Здесь когда-то находилось крупное предприятие ООО «Кентавр», которое занималось продажей строительных материалов. Теперь же это и пэт-бар. В последние годы вообще очень резко упала покупательская способность, и я связываю это с принятием закона об НДС, потому что он крайне отрицательно сказался на всей предпринимательской деятельности. Вот это весь товар, который лежит, он пришел уже почти скоро год будет, как он лежит. Вы видите, он почернел. Он уже потерял товарный вид. Здесь лежит около 3 вагонов, 800-900 тысяч один вагон. То есть где-то 2,5 до 3 миллионов только стоимость товара. Плюс около 150-100 тысяч идет на НДС. То есть 300-350 тысяч это НДС, который мы заплатили, а мы его никогда не вернем. И из-за того, что из оборота приходится вытаскивать такие деньги, а у нас в основном бизнес Абхазии, он работает на кредитах. И когда ты берешь кредитные деньги, платишь за них в банках, а потом берешь эти деньги и несешь, отдаешь в бюджет, ты остаешься в большом минусе. Абхазия не единственная страна, которая использует такой вид налога, как НДС. К примеру, в России с этого года он вырос с 18 до 20%. Самый высокий налог на добавленную стоимость в Венгрии и Греции – 27 и 24%. В Китае 1 мая 2018 года базовая ставка НДС была снижена с 17 до 16%. НДС вообще не платят в Австралии, Канаде, США и Японии, но вместо него действует налог с продаж. Сбор первичных документов на регистрацию собственного бизнеса – самый легкий этап. Дальше сложнее. Нужно развить предприятие и начать платить налоги. Майский чай мы собрали, и сейчас нужно чаю время, чтобы восстановиться. И потом, когда он восстановится, уже начнется еще один этап сбора, и уже будет побольше. Вот этот чай – это майский тот? Это, да, майский, это уже готовая продукция. Собран вручную? Да, собирается все вручную. Да. Поэтому и цена, наверное, будет не дешевая. Ну, вообще мы его оцениваем в 5000 за килограмм, но учитывая финансовое положение вообще населения, то мы намного меньше его собираемся реализовать, потому что люди не смогут себе позволить покупать чай по дорогой цене. Нам было немного проще, потому что у нас были уже чайные плантации. Они, конечно, были в очень плохом состоянии, но это уже другой вопрос. Однако была какая-то основа, с которой можно было уже начать. А времени сколько вам потребовалось начать? Ну, мы начали еще во времена Сергея Васильевича Багапша. Тогда, кстати, он освободил нас от налогов на 3 или 5 лет, я точно не помню. И как раз в этот период мы участвовали в московской выставке, и там мы взяли золотые медали. Это тоже очень способствовало подъему нашего дела.
Лилит Бар, как и 134 предпринимателя Абхазии, подписала письмо обращения в декабре 2017 года в адрес президента республики и спикера парламента с просьбой пересмотреть положение закона о налоге на добавленную стоимость. В числе этих 135 бизнесменов крупные налогоплательщики республики, участвующие в формировании бюджета Абхазии. Состоялась очередная сессия парламента Абхазии. На повестке дня 6 вопросов. Парламентарии обсудили поправки к законам о налоге на НДС. Мы уже приняли поправки, после этого мы не раз приняли поправки к поправкам. Сейчас мы принимаем поправки к тем поправкам, которые были к поправкам к этому закону. Это никогда не закончится. Предприниматели, подписавшие письмо, считают, что их права ущемлены, и закон об НДС, принятый в 2015 году, нарушает принцип справедливого налогового законодательства. Попробуем разобраться. Закон, он же должен быть для всех одинаковый. И первоначальная редакция закона, она и предполагала, что он должен быть для всех. Но когда сделали ставку 10% на все группы товаров, люди вышли в 2016 году, в январе сразу на площадь. И тогда стали отменять и посмотрели, сделали ту группу, эту группу, там продукты какие-то. Всегда существует в статистике перечень товаров, которые являются стратегически важными. И они освобождаются. Это детские товары, это продукты питания, это какая-то медицинские препараты. То есть там есть определенный узкий перечень. И это все было. Этот перечень существует в статистике. Но если мы сейчас посмотрим на те группы товаров, которые освобождаются, этого же вообще просто никакого объяснения этому я найти просто не могу. Вот здесь НДС по старой формуле и НДС по новому закону. Вот при одних и тех же оборотах, вот посмотрите, мы здесь заработали 350 тысяч и здесь заработали 350 тысяч. Но по старому закону мы платили бы на вот эти 350, то есть 32 тысячи. А по новому закону мы платим 122 тысячи. Да, то есть мы облагаем весь товар, не только наценку. Здесь платили от наценки, а здесь платим от всего оборота. И мы получаем, у нас удорожание идет, у нас идет увеличение налогов в 4-4,5 раза. У меня в руках закон об НДС, 35 печатных листов. Разобраться в этих бумагах ни юристу и ни экономисту крайне сложно. У правительства и предпринимателей по данному закону своя позиция. Поэтому обращаемся к независимым экспертам в Институт экономики. Это было в рамках тех законодательных актов о взаимном поощрении торговли, о режиме беспошлинной торговли. Это с 2010 года много законодательных актов в рамках реализации это заключен договор, что очень хорошо, кстати. Но когда был отменен беспошлинная торговля, введен новый вид налога для ввозящих товар. Мы в Абхазии всегда хотим, чтобы он всегда отражал этот закон собственную специфику. Но при этом он не должен противоречить международному праву, международным законам. И в этом плане у нас гармонизация налоговой системы Абхазии и России, в этом ничего плохого нет. Сам закон об НДС не новый. До внесения поправок 3 года назад предприниматели Абхазии платили НДС за ввозимый товар с разницей между закупочной ценой и стоимостью при продаже. Делалось это не на границе, а после реализации продукции. С 2016 года налог начали взимать со всей стоимости товара. Не все наши материалы, расходные материалы, скажем так, да, освобождены от ввозного НДС. Нужно доработать наш закон о налоге на добавленную стоимость, потому что вот мы используем эту жестяную крышку, которая в итоге будет ввозиться на российский рынок. На такие товары необходимо освобождать, необходимо вводить какие-то льготы. Уже, к сожалению, говорю, есть группы товаров в огромном количестве. Мы их так в списке смотрели в парламенте, я видел реально несколько папок. Разные периоды времени с 2015 года, 16, 17 год и 18. Какие группы освобождаются. То есть одни предприниматели добросовестно завозят товары, должны платить. А другая группа товаров, завозящие в том числе аналогичные товары, освобождены от этой уплаты. То есть внутренняя конкуренция между ними неравная.
Налоги – один из главных источников пополнения казны. Бюджет Абхазии, учитывая ситуацию в стране, социально ориентирован. Что это значит? Первостепенной задачей государства в таком случае является поддержка социально значимых проектов в сфере здравоохранения, образования, пенсионное обеспечение граждан. Как только мы убираем НДС, вот просто гипотетически, мы представляем, мы убрали НДС, мы тут же должны сократить зарплаты, пенсии. Вот те 500 рублей, которые мы все время ругаем и говорим, вот мы не повышаем абхазские пенсии, согласна. Вот как только мы уберем 1,5 миллиарда, считайте грубо, я 200 миллионов прибавила, вот 1,3 миллиарда мы убираем, все. Закон об НДС вступил в силу в 2016 году. С тех пор состав парламента изменился. Предприниматели не раз обращались к народным избранникам с просьбой пересмотреть положение документа. Нас интересовало в первую очередь, насколько обоснованы претензии предпринимателей и какие изменения надо внести, чтобы соблюсти баланс между необходимостью пополнять бюджет и интересами бизнеса. У нас был только внутренний НДС. НДС – это налог на добавленную стоимость. На разницу все. Платили все. И администратором доходов было Министерство по налогам и сборам. Но мы же живем в тесном контакте с другими государствами, в частности с нашим стратегическим партнером, где у нас стоит нацеленность программы и нацеленность на перспективу синхронизации абхазского законодательства. Хотим мы этого, не хотим, мы потихоньку его синхронизируем с Российской Федерацией. Тогда, когда в идеале писался этот закон и принимался этот закон, была программа льготного кредитования, ну так называемая, но она в силу того, что у нас всегда ощущается дефицит ликвидности, то есть отсутствие денежных средств, другими словами говоря, у нас всегда дефицит денежных средств, наличных денежных средств. Сама программа проекта кредитования, она сошла на нет, то есть перестала существовать. И на выходе что мы получили? Люди, завозимые товар, должны были получать кредиты, дешевые кредиты, да? То тем самым получалось, что они от государства получали некие преференции, возможность, и тут же им было бы легко отвлечь это от заемных средств какие-то денежные средства. А сейчас они не получили ни денежных средств, то есть они и сами изыскивают свои финансовые, ну, есть у кого есть финансовые возможности, у кого нет этих финансовых возможностей, но заплатить они должны на границе 100% предоплату. Существует возможность отсрочки платежа, но кто и как может этим воспользоваться, точно не знает ни один предприниматель. Я вот обращался именно в ассоциацию предпринимателей по поводу именно отсрочки платежа, когда у нас в законе не прописано, какой имеет место отсрочка платежа, суммы, там, ставки, сроки. Никаких данных не было. Была отсрочка устная именно с внутреннего указа таможенного органа месяц, не месяц, а неделю. И люди платят, кто-то прямо на границе платит, кто-то имеет договор, там у нас есть, по которому мы здесь на месте платим, там, по сути в законе четких данных не прописано, когда, сколько и кто, с какой отсрочкой может работать. Предпринимательской деятельностью он занимается около 10 лет. Начинал со строительства, затем втянулся в торговлю. Постепенно это переросло в серьезный бизнес. По количеству сотрудников и оборотам предприятие можно отнести к среднему бизнесу. По закону отсрочкой могут воспользоваться в исключительных случаях на срок до 2 месяцев. Это прописано в Таможенном кодексе, статья 116. За предоставление отсрочки или рассрочки взимаются проценты, а вот под понятие «исключительный случай» попадают предприниматели, не имеющие задолженности по налогам и другим платежам, а также ежемесячные таможенные выплаты которых составляют не менее 1 миллиона рублей. Так что таким правом может воспользоваться только средний и крупный бизнес. Как это работает на таможне, я вам сказать конкретно не могу, но знаю, что кому-то оно предоставляется, кому-то оно не предоставляется. Кто-то обязан заплатить 100% сразу, ну кто-то может там со срочкой платежа заплатить. Но у меня есть письмо, где таможенный комитет обратился в комитет по бюджету, налогам, ну, наш профильный комитет, и просил, чтобы мы вообще убрали из законодательства отсрочку платежа.
потому что они мотивировали это тем, что когда предоставляется отсрочка, плохо потом это собирается, плохо администрируется, люди уходят от налогообложения и вообще не платят этот НДС. На что парламент пока не принял никакого решения, но в проекте нашего закона мы наоборот даже с месяца увеличили до 2 месяцев возможность предоставления отсрочки, потому что государство, когда не дало им возможности, то есть мы предоставляем некую альтернативу, понимаете, то есть мы кредиты предоставить не можем, правильно, дешевые кредиты, мы не можем предоставить какие-то заемные средства для быстрого оборота, тогда в таком случае хотя бы предоставим отсрочку платежа. Ну сейчас как вы на плаву держитесь? Что вас держит? На энтузиазме. Я не знаю уж, как мы держимся. Если в убыток работаете, так легче же закрыть, наверное? Да, я бы с удовольствием закрылась, но у нас в первую очередь меня держат кредиты банковские, потому что если я закроюсь, мне надо заплатить кредиты, а для того, чтобы мне заплатить, мне надо все это продать, потому что у нас лежит товарный остаток, который он перекрывает сумму кредита. Я не переживаю, что у меня нет денег заплатить за кредит, но поскольку нет никакой реализации, месяц заканчивается, проценты набежали, а проценты платить нечем. И получается, что я должна работать для того, чтобы обслуживать свой кредит. Когда я работаю, у меня возникает НДС. И вот такой мы и стали заложниками. Уже потерял товарный вид. Здесь лежит около 3 вагонов, 800-900 тысяч один вагон. Принятие закона о налоге на добавленной стоимости в новой редакции, оно было обусловлено тем, что в старой редакции закон устанавливал, можно сказать, неравные права, неравные возможности для осуществления деятельности теми предпринимателями, которые производят местную продукцию, и теми предпринимателями, которые завозят товары извне Абхазии, да, то есть с территории третьих стран. Получалось так, что местный производитель облагался налогом на добавленную стоимость в полной мере со стоимости своего товара. То есть в первый же оборот у него возникал полный НДС. А те предприниматели, которые реализовывали товар, привезенный в Абхазию с территории третьих стран, у них НДС возникал всего лишь с разницы между ценой приобретения и ценой реализации товара. Ну, понятно, что такие условия они не способствовали развитию местного производства, отечественного производства и ставили местных производителей в заведомо невыгодную ситуацию. Им было тяжело конкурировать с теми предпринимателями, которые завозили такие товары, которые были произведены не в Абхазии. Принятие закона в новой редакции устранило существовавший ранее дисбаланс. НДС в новой редакции оно повлекло за собой увеличение нагрузки, особенно для сферы торговли, для предпринимателей, которые занимаются тем, что вот они возят такие товары в Абхазию. И в том числе, исходя из этого, вот у Министерства экономики Республики Абхазия есть видение, есть подготовленная концепция реформирования налоговой системы, в которой в любом сценарии ее реализации налог на добавленную стоимость будет отсутствовать. То есть налог на добавленную стоимость будет заменен, по мнению Министерства экономики, он должен быть заменен налогом с оборота. Помимо налогового бремени, предприниматели не застрахованы от риска в случае чрезвычайных ситуаций. Наводнение в августе 2017 года стало бедствием для большинства горожан Сухума, и это предприятие не стало исключением. Мы достаточно часто слышим, что в случае, если товар, завезенный на таможенную территорию Абхазии, будет поврежден, произойдет его гибель, либо иная чрезвычайная ситуация, то может ли предприниматель рассчитывать на возмещение такого ущерба? В чистом виде ответа на этот вопрос закон, которым мы руководствуемся, не дает. Закон лишь содержит основания отнесения сумм налога на затраты по производству и реализации товара. То есть, как мы понимаем, это не является в чистом виде возмещением ущерба, который понес предприниматель. И очень часто на практике бывает, что предприниматели и вовсе не доходят до какой-либо прибыли, и, соответственно, вот эти вот механизмы, которые закон предлагает по зачету, по налоговым вычетам,
В случае, если предприниматель понес убытки и его дело остановилось, никоим образом не способствует защите его прав. В первоначальной редакции закона вообще ничего не говорилось о возврате НДС. Потом спохватили, что все-таки бывает, как и вот даже в нашем случае тоже, получается, что ты когда вперед платишь государству, ты еще не реализовал товар, то ты, получается, уже больше заплатил. И государство на какой-то момент становится тебе должно. Вот чтобы этого не произошло, решили как-то уравновесить. И решили вот эту переплату по НДСу засчитывать как налог на прибыль. То есть, если у меня прибыль, то минусуется моя сумма НДС и все выравнивается. Но дело в том, что у нас уже много лет никакой прибыли нет. Человек привез товар, стихийное бедствие, как и все люди, пострадал бизнесмен. Испортился товар, за который было все уплачено, налоги, НДС и так далее. Какой-то процент ему государство обязано возместить. Вот наше законодательство это все не предусматривает, к сожалению. У нас, когда предприятия попадают, у нас это было даже конец 2000-х годов по виноводу Абхазии, когда она попала в сложную ситуацию, было запрещено ввоз в Россию наши вина, потому что там молдавское сырье мы используем, спирт или что-то было. И в России было запрещено ввозить. Наш парламент официально по запросу, по официальному обращению правительства самого виновода Абхазии обращения приняло решение об отсрочке налоговых платежей, и тем самым налоговые льготы предоставили. Это законный способ решения. Парламент принимает решение свое решение, это как раз правильно. Вот такие решения парламент принимает, но это не будет не одному предпринимателю, а в случаях, когда такие ситуации бывают. Должно быть общее решение. Это было крупное экспортное. А если помельче? А если полегче для таких, а это может быть такое же решение, принятое парламентом на законном основании. Убрать такой вид налога, как НДС, не получится, ведь тогда придется существенно урезать расходы государства. И это понимают не только экономисты и депутаты, но и сами предприниматели. Появился новый проект закона об НДС, его депутаты приняли в первом чтении. Главное изменение – это то, что в документе предусмотрены 4 ставки налога – 0, 3, 7 и 10. Следующие обсуждения проекта пройдут в парламенте в ближайшие дни. Вот этот законопроект, он абсолютно, могу сказать, да, он несовершенен, там нужно будет много внести, исправить, и на выходе какой он будет, мне сейчас тяжело сказать, но я работала, когда вот здесь рабочая группа собиралась, а мы привлекли грамотных людей, мы привлекли бизнесменов. Нет, мы в процессе написания этого, мы позвали оптовиков всех и сказали, вот такой проект существует. Вот как вы отнесетесь к тому, что вот первоначальный проект будет вот такой, а там вот в процессе обсуждения мы будем стараться услышать вас, в частности, наших производителей. Если мы хотим немножко снизить финансовое бремя с людей, то мы должны его принять. Конечно, несовершенен, да, но что-то, по крайней мере, это попытка помочь нашим предпринимателям, нашему бизнесу, в частности, те, кто занимается импортом. Ну, а у нас все практически на импорт. У нас торговля, одна сплошная торговля сейчас. Такой вид налога, как НДС, только должен быть с начала года. Он не может вступить в действие с середины, я извиняюсь, лета или июня месяца, июля месяца. Это даже все. Если мы его не примем сейчас, значит, мы должны ждать, стесняюсь сказать, 2021 года. Наравне с НДС проблема получения кредитов одна из важнейших. В 2015 году в республике были начаты 2 госпрограммы льготного кредитования. Одна для малого и среднего бизнеса на сумму 200 миллионов рублей, другая для крупного и среднего предпринимательства. Все это должно было стать своеобразной подушкой безопасности, но средства, выделенные для малого и среднего бизнеса, израсходовались, и тут предприниматели вынуждены идти в коммерческие банки и на условиях кредитного учреждения получать заемные деньги. Там и начинаются проблемы, и высокие процентные ставки – не единственный барьер. Почему кредиты дают одним и отказывают другим людям с одинаковыми историями и ситуациями? И где взять кредитную историю, когда тебе не дают займ? Была
идея, как бы мысль взять кредит, но процентные ставки, под которые выдают кредиты, они, на наш взгляд, слишком высоки, нецелесообразно, мы так считаем. И поэтому тему кредитов мы тоже отложили в долгий ящик. Но в дальнейшем, когда нам понадобится чуть больше средств, может быть, мы уже обратимся к другого рода кредитам, не потребительским, которые сейчас выдают, а может мы найдем что-то более подходящее для нас, как-то может на каких-то особенных условиях получится у нас с банками договориться или как-то через правительство выбить тот или иной кредит, или наоборот нам правительство выделит какую-то финансовую помощь. Выделю здесь две проблемы, которые препятствуют тому, чтобы кредиты могли быть доведены до предпринимателей. Первая проблема – это недостаток денежной массы в целом. Вы знаете, мы свою валюту не имитируем, и поэтому, по сути, в стране обращаются те деньги, которые здесь там остаются или привлекаются в виде инвестиций и прочих. А вторая проблема, уже более субъективная, это проблема, связанная с платежной дисциплиной. Банки самостоятельно решают, кому давать кредит, а кому отказывать. И никаких обязательств о выдаче кредитов даже своим клиентам по закону у банков нет. У нас был кредит на ранней стадии, 30% годовых мы получили кредит в одном из наших коммерческих банков. И еще крупный кредит, но это все делалось с большим усилием, с поддержкой, это при том, что у нас есть хорошие знакомые в руководстве, там, в банках. И начинать с нуля фактически и платить все правильно, не имея какого-то серьезного инвестора, я думаю, это утопия, это невозможно сегодня практически. В условиях, когда страна мало что зарабатывает за счет собственных средств, бизнес – главный источник пополнения бюджета, а значит, от него зависим и мы с вами. С одной стороны, налоги позволяют увеличить возможности государства, и оно может направлять эти деньги на развитие страны. Но с другой, это вызывает понятный протест у предпринимателей. Новый проект закона должен стать золотой серединой, компромиссом между государством и бизнесом. И в этом вопросе пока рано ставить точку. Главное, что лед тронулся.